И сейчас мы коснемся вопроса, на который мало кто обращает внимание, но который очень важен для тех, кто занимается спортивными единоборствами в целях самообороны. Это нежелательные рефлексы спортивного типа. И чтобы понять, насколько это важно знать, давайте мы разберемся, что это такое и вообще, что такое рефлексы. Человеческий мозг это биологический компьютер, а рефлексы это мини-программы или такие драйвера, которые включаются в определенный момент про наступление определенных обстоятельств и заставляет нас действовать вопреки сознанию, механически, не задумываясь. Это механизм автоматического поведения. Если сказать другими словами и более проще. Это магнитофонная запись поведения, которая включается в нужный момент. И каких же видов бывают эти магнитофонные записи? Они бывают врожденные и приобретенные. Ну, врожденные рефлексы это прежде всего инстинкты. Один из них, наиболее главный, это инстинкт самосохранения. Самый наглядный пример, это когда врачи новорожденного ложат на стол животом, и он рефлекторно поворачивает голову в сторону, чтобы не задохнуться. И врачи таким образом проверяют, все ли в порядке у ребенка с центральной нервной системой. А еще у новорожденного ребенка есть хватательный рефлекс. Вот если поднести к его ручкам пальчик, то он схватится за пальчик и будет крепко его держать. И причем так крепко сжимать, что как, как взрослый человек. И вот отсутствие хватательного рефлекса у новорожденного это свидетельствует о патологии. Нужно бить тревогу. В то же время у взрослого человека наличие такого рефлекса уже свидетельствует о психическом заболевании. Дерни за палец. Что? И если взрослая тетня поднесет 40-летнему мужику пальчик, и он схватит за пальчик, это будет смотреться, рассматриваться как ненормальный человек. Потому как этот рефлекс, хватательный рефлекс, у младенца по достижению, ну не у младенца, у ребенка по достижению 4 месяцев или 3 месяцев он автоматически пропадает. Но хватательный рефлекс очень нужен для такого вида спорта, как борьба. Или, допустим, драки с использованием борцовской техники. И для этого рефлекс хватательный нужно вырабатывать. Каким образом вырабатывается этот рефлекс путем многократного повторения того или иного приема. Поэтому у взрослых людей большинство рефлексов это рефлексы приобретенные. И это не только рефлексы каких-то механических действий, но и целые модели поведения или правила поведения, на которые влияет не только мораль, общественное мнение, там, традиции, но и уголовное законодательство. Поэтому мы рассматриваем конфликты не только в их крайнем проявлении, когда аргументы закончились и там вход пошли кулаки, но и в начальной стадии конфликта, когда конфликт можно погасить и обойтись без драки. В обеих стадиях конфликта мы используем психологические приемы, чтобы драку можно было предотвратить, ну а если все-таки случилось, то выйти из нее хотя бы без последствий, ну а лучше, конечно же, победителя. Какие это психологические приемы? Это действия, которые позволяют манипулировать рефлексами противника, находить его слабые места, заставлять его действовать неэффективно, либо вообще бездействовать. Благодаря этому конфликт может стать управляемым процессом. И мы на наших тренировках учим не только, как управлять этим процессом, но и как самому эффективно действовать. Но чтобы самому эффективно действовать, одних только ударов и приемов недостаточно. Нужно иметь наработанные рефлексы, то есть модели поведения в зависимости от конкретной конфликтной ситуации. Что касается управления конфликтной ситуацией. Самый простой пример. Вас приглашают пойти один на один. Человек, который приглашает вас идти один на один, по-видимому, делает такой вывод из каких-то соображений. Либо он вас считает более слабым по отношению к себе, либо какая-то еще неизвестная причина, но у него есть свой план. И если вы пойдете с ним один на один, то вы будете работать по его плану. О какой управляемости можно здесь говорить? А для того, чтобы поломать эту ситуацию и испортить все его планы, вы можете просто отказаться. Это не означает, что вы не пойдете драться, но вы заставите ее работать его по своим правилам. Возможно, он вас оскорбит, и вы нанесете первый удар, если у вас нокаутирующий, и будете полностью правы, как с правовой с точки зрения, и с моральной точки зрения. Что касается моделей поведения, вам достаточно заучить 3-4 шаблонные действия, и этого хватит вот так практически во всех конфликтных ситуациях. Возможно, когда-нибудь попадется болт слева резьбой. Но даже в этих случаях мы предусматриваем вот в этих линиях поведения вот такие небольшие запасные действия, как вариант А и вариант Б. О том, как психологически воздействовать на противника, вы можете почитать в нашей книге «Психология уличной драки» более подробно. А сейчас мы рассмотрим только рефлексы, которые нужны или которые не нужны в процессе самой драки. Они вырабатываются на тренировках, в спарринах и соревнованиях. И несмотря на то, что они заточены исключительно на спортивное применение, большинство из них подходят и для уличной драки. Но некоторые очень сильно вредят. И если спортсмен столкнется на улице с подготовленным уличным бойцом, то благодаря вот этим вредным рефлексам он может потерпеть поражение. И даже не может потерпеть. А на 99,9% он его потерпит это поражение. Во второй главе книги мы рассматриваем, что такое нежелательные рефлексы спортивного типа. Их достаточно много, больше десятка, но мы рассмотрим три из них. А остальные, не менее важные, вы сможете сами прочитать в нашей книге, более подробно. Итак, первый нежелательный рефлекс спортивного типа ⁇ это рефлекс неточного первого удара. Даже действующий, хорошо подготовленный спортсмен, который тренируется каждый день, в конфликте на улице при нанесении первого удара может легко промахнуться. Это происходит по двум причинам. Первая причина ⁇ это разминка. В спорте более точные и качественные удары получаются после хорошей разминки и проведения боя с тенью. Связки и сухожилия разогреваются. Вязкость мышц уменьшается усиливается их кровоснабжение, энергообеспечение и нервная проводимость. Это все фиксирует подсознание и мышечная память. И вот во время конфликтной ситуации включается этот драйвер или магнитофонная запись, которая предусматривает, что для нанесения удара нужна хорошая разминка. А так как в данном случае разминка отсутствует, то и удар может получиться неточный или некачественный. Потому как неполная загрузка драйвера выдаст нам ошибку. А теперь я хочу привести один пример по поводу разминки. Ни одного спортсмена не поднимают с кровати и не ставят в ринг сразу выступать на соревнования. А что происходит на улице? Конфликтная ситуация, нужно драться, а вы скажете, стойте, подождите, я сейчас это а немножко разомнусь, а потом будем драться. Кто вам такое позволит сделать, естественно, никто. Вторая причина, которая влияет на точность удара, это внутреннее напряжение. Перед спортивным поединком это напряжение снимается с помощью той же разминки. А во время конфликта включаются нервы, эмоции и создается внутреннее напряжение, которое создает повышенный мышечный тонус. А повышенный мышечный тонус это ничто иное, как напряженные мышцы, которые искажают технику удара, делают его некачественным и неточным. Другими словами, злость или излишнее волнение мешает нам нанести точный удар. И вот, если подготовленный спортсмен или опытный гопник будет осознавать, что перед ним стоит лох, а гопник как раз-то и будет искать только лоха, то у него не будет ни злости, ни волнения. Вместо этого у него будет холодный расчет. И если гопнику или спортсмену все-таки придется, или он захочет ударить лоха, то у него удар будет точно и довольно-таки жесткий. Но если такой боец осознает, что перед ним равный или даже лучше, чем он, то у него может появиться внутреннее напряжение, и первый удар у него будет под названием «Первый блин комом». Но нужно учитывать, что и лох может быть не настоящим. А, например, пройти курс подготовки по методике психологии а уличной драки и только всего-навсего играть роль лоха. Ну и тогда спортсмен или гопник может просто не успеть ударить. И вот по поводу конфликтной ситуации. Идете вы по городу, смотрите на девушек, гробцов на ветках считается, и тут подвалит какой-то тип и начинает скандалить. И какой у вас внутренний настрой? Естественно, это либо злость, либо волнение, либо еще какие-то внутренние напряжения, которые резко возникают, что влияет на технику удара. Что касается спортсменов, перед боем, который состоится там через неделю, он знает, когда состоится этот бой, он даже знает своего соперника. И самое главное, он знает точное время, когда состоится бой и как он будет действовать. А здесь он ничего не знает. Следующий нежелательный рефлекс спортивного типа – это рефлекс одиночных ударов. Это довольно-таки навязчивый и трудно искоренимый рефлекс, и чтобы от него избавиться, придется много попотеть. Вырабатывается он на тренировках, спаренных и на соревнованиях, особенно в первом раунде, когда одиночными ударами прощупываем противника, изучаем его, ищем слабые места, в последующих раундах идут в ход уже двоечки, еще реже троечки и серии ударов. Но даже после таких атакующих действий спортсмен останавливается, делает паузу, которая дает возможность контратаковать или перевести бой в партер. И вся эта техника и тактика загружается в мозг в виде программных действий и превращается в соответствующий рефлекс. И когда включается эта магнитофонная запись во время конфликта, со стороны выглядит это примерно так. Ударил один раз максимум два, и смотрим за результатом, а что будет дальше. А дальше идет ответка, потому как первый удар зачастую бывает неточный или некачественный. Следующий нежелательный рефлекс спортивного типа, это рефлекс опущенной руки. Это еще более трудный и рефлекс, чем предыдущий. В большинстве спортивных единоборств стойка выглядит таким образом. Вот так, вот так. Есть такая стойка, даже такая, по крайней мере видел такая, такую стойку. Такая стойка, такая стойка. И вот из этого положения спортсмен пытается защититься от всего, что может пробить. Он ставит блоки, там, закрывает корпус, поставляет бедра и так далее. Ну а так как руки всего две, то ему не хватает, в принципе, чтобы от силы защититься. И может случиться так, что вместо удара, на который вы поставите блок, будет обманное действие, а реальный удар вы пропустите. Даже если защищаться, скажем, прикрывать челюсть, или полностью закрываться, то для удара в голову остаются довольно-таки большие форточки. Вот посмотрите, самое такое уязвимое место при попадании сюда будет нокаут. И только в смешанных единоборствах мы можем иногда увидеть вот такую вот стойку, когда под удары противника подставляются локти и лоб. Стойка довольно-таки низкая, готовая для защиты от прохода в ноги, а от ударов в корпус ниже противник защищается не блоками и подставками, а разрывом и сокращением дистанции. Более подробно это мы уже рассматривали в нашем ролике, который называется Какая стойка лучше? Но самое примечательное то, что даже из такой стойки... Зачастую спортсмены при ударе правой рукой опускают левую руку, при ударе левой рукой опускают правую руку, и в этом случае голова остается открытой. А как известно, как показывает практика, что в драке на 99% все охотники за головами. И еще по рефлексам спортивного типа. Нам писали, к нам приходили люди, которые занимались спортсмены. И вот такой вопрос возникает, что Человек, я не могу, вот, я себе довольно-таки неловко чувствую для того, чтобы ударить первым. Я не говорю обо всех, но такие случаи тоже бывают. И человек спрашивает, а что мне делать? Ну, если ты ничем не хочешь заниматься, если ты не хочешь себя переделать, и хочешь остаться спортсменом, ну, встань в стойку, все. И ты, ты сразу же включишь эту магнитофонную запись. Класс! и будешь работать так-то, как ты обычно работаешь в спорте. Но здесь есть подводные камни, потому что встав в стойку, вы уже позиционируете себя как инициатор конфликта. Могут возникнуть юридические вопросы. Поэтому для того, чтобы все сделать правильно, лучше над собой поработать и себя немножко поменять. Ну и возникает вопрос, что делать? Прежде всего нужно определиться, кто вы спортсмен или вы себя готовите для конфликтных ситуаций. Если вы себя готовите для конфликтной ситуации на улице, то все вот эти вот рефлексы от них нужно избавляться. Каким образом избавляться? Вырабатывать новые рефлексы, которые приспособлены к уличным конфликтам. Кроме того, вырабатывать не только эти рефлексы, такие механические, но и рефлексы поведенческие, то есть модели поведения. Для того, чтобы конфликт можно было вовремя остановить, погасить и обойтись без драки. Потому что самая лучшая драка ⁇ та, которая не состоялась. Поэтому нами разработана вот эта вот методика психологии и уличной драки по которой мы и занимаемся, по которой мы тренируем. Так что смотрите наше видео, подписывайтесь на наш канал, читайте книгу, приобретайте интерактивные курсы занятий, берегите себя и удачи вам! У меня поломанные уши, били головой меня обмат. Папу с мамой с детства я не слушал, изучал прилежно русский мат.